Всем доброго времени суток. Разрешите поздравить вас с наступившим очередным Новым годом. Надеюсь, этот сезон будет достаточно удачным. Ну а сегодня у нас анбоксинговый день. Не успели чуть-чуть новогодние подарочки прибыть под елочку. То есть 31-го приехали на почту и все. И вот только сегодня, 4 числа, прибыли, так скажем, по месту назначения. Пришло 3 посылочки. Значит, это комплектующие для блесен. Как я уже говорил, что начал заниматься самоделками. А это пришла такая прелесть, как Shimano Sahara BB 2000 PGSS. Вот в таком плане. Ну, сейчас камеру немножко переставлю и будем смотреть, что же у нас там есть. Так, первое. Что мы здесь имеем? Вот такая вот упаковочка. Что мы здесь имеем? Так, это крючки, тройники. Оказывается, особо смысла нет. Далее бусины разных весов для комплектации. Дальше вот такие вот лепесточки. Тут они нескольких видов. Здесь есть 2 0, есть, по-моему, даже 3 0. То есть это вот для непосредственно небольших блесенок. Там же есть, и хомутики. Вот такие вот малюсенькие, как раз вот для таких маленьких блесен. То есть вот такой вариант. И далее еще вот такая вот целая жменя всевозможных лепестков. Так что блесен можно будет наделать целую кучу. Здесь вот есть лонг, есть вот такие вот. Это, по-моему, сейчас, если не соврать, Индиана. Есть вот такие лепесточки. Это вот как Аглия мэпсовская. Они есть гладкие, есть вот такие вот немножко рифленые. Ну, то есть можете посмотреть, сколько блесен у меня с этого дела получится. Вот в таком плане. Так что будем конструировать. О, посыпались. Будем делать. Сейчас мы это все пока уберем и откроем вторую посылочку. Потом это по коробушкам рассортирую, чтобы было все удобно, было все под рукой. То есть всем ельцам в округе, наверное, будет о чем подумать в сезон. Будем ходить по перекатам, будем ловить, пробовать, смотреть, что получится. Так, это у нас было с одного. Посылка номер 2. Здесь тоже комплектующие, тоже для блесенок. Ну, здесь в основном проволока. Упаковано все достаточно хорошо и красиво. Будем сейчас смотреть. Так, открываем, смотрим, что у нас там есть. Есть. Так, все. Проволока. Значит, брал. Это у нас специально
ортодонтическая проволока. Упаковка вот здесь вот по 5 метров. Значит, брал 1 миллиметр для вот таких, 0,8 и 0,6. Далее идет вот такие вот ножницы интересные, супер-пупер, для разжимания заводных колец. И все это дело на ретривере. И еще также лепесточки. Здесь в основном лепесточки лонг, то есть это для течения. Здесь вот в каждом пакете их по десяточку. Вот это вот у нас вообще 3 0. И вот здесь вот есть гладкие, есть рифленые. Вот такого. Тоже вот в принципе для ельцов на перекатах. Вот в таком плане. Так что теперь можно сказать, упакован. Осталось только мелких крючочков взять, тройничков и двойничков, и можно уже смело клепать микровертушки. Это вот одна, точнее две вот такие вот посылочки. Так что сейчас можно начинать делать.